Здравствуйте! Представляю вашему вниманию совершенно новый вид экологически чистого топлива «Эко-огонь». На вид как свеча с небольшим присутствием запаха спирта. Этот продукт можно использовать для приготовления и разогрева пищи, розжига костров, мангалов, обогрева внутри замкнутых помещений, автомобиль, палатка и так далее. Горит при любой температуре окружающей среды, при любых погодных условиях – дождь, ветер, а также в условиях высокогорья. Данный продукт не токсичен, не взрывоопасен, при горении не выделяет угарный газ, копоть, дым, запах. При замораживании и размораживании сохраняет свои свойства. Срок годности не ограничен. В состав входит этанол, композиция растительного воска, жирные кислоты и полезные добавки. Правила пользования. Открыть банку ключом на крышке. Выложить необходимое количество топлива из расчета 1 столовая ложка на 20 минут горения. Поджечь. Топливо можно поджигать непосредственно в банке, поскольку она является горелкой. Чтобы прекратить горение, необходимо перекрыть доступ кислорода. После принудительного тушения возвращается в исходное состояние, то есть затвердевает в течение 5 минут. Время горения одной банки объемом 270 мл – 2 часа. Все санитарно-эпидемиологические нормы соответствуют стандартам.